Нет! Нет! Отъебись! Yeah.
Ничего себе. Элис, я дошел. Как слышно? Громко и четко, братан. Ты вовремя. Я уже рядом. Вижу станцию. Там и встретимся. Не так быстро. Видишь здание, очистка кислорода. Внутри пост охраны. Там тебе нужно снять блокировку купола. Иначе я не смогу подогнать трамвай. Так и знал, что ты чего-то не договариваешь. Притормози, братан. Просто верь в план, окей? И шевелись. Мы должны обогнать бурю. Нет, нужно сдержать их. Трамвай может быть полон этих монстров. Мне плевать, давай код. Открой дверь, трос. Требуется авторизация. Устройство готово к работе. Yeah.
Утилизировать ботинки. Пузырьки Юпитер-кола. Нашел код блокировки. Элис, слышишь меня? Я снимаю блокировку. Молоток, братан. Двигаюсь к станции. Вот только мне туда не добраться. Проход обрушился. Из подсобного помещения напротив можно попасть на уровень ниже. Попробуй добраться до платформы оттуда. И поспеши. Буря усиливается. Не сбежит в мою смену. Но, сэр, вы не понимаете! Они не заключенные! Больше нет! Принтеры Оюка. Приятного юпитерского дня. Внимание! В этом автомате больше нет товаров с Тайтона. Let's go.
Джейкоб, сюда! Джейкоб, эй, сюда! Он выдержит! Забирайся! Да здесь все на соплях. Эй, ты свалить-то отсюда хочешь? Ладно, убил. Братан, а ты дерьмово выглядишь. Дерьмово выгляжу, да? И пахну тоже. Ведь кое-кто забыл сказать, что мне придется плавать в дерьме. Я и не говорил, что будет просто. Но главное, у тебя получилось, бро. У нас получилось. Пока еще нет. Но мы уже близко. Так, давай руку. Быстро! Давай! Давай! Хватай руку! Держу! Давай! Беги, вырок станции! Сюда! Пиздец, братан.
Походу, эти твари меняются, эволюционируют. Еще одна причина побыстрее свалить. Что за скафандр? Станции повредили во время эвакуации. Нам придется выйти наружу. Лови. Одевайся. У нас буря на носу. Поспеши. Я открою шлюз. Я так и не спросил. Ты за что сидел-то? Что? Переживаешь, что убийце помогаешь? Ну, типа того. Так и есть. И что? Слушай, это было давно. Я защищался. Не то время, не то место. Я тогда много ошибок совершил. Ага, похоже, тебе крупно не повезло. Нет. Нет-нет. Раньше я винил других. Но потом понял, что это все я. От содеянного не сбежать. А ведь хорошо сказал. За все нужно платить! Всегда!